В нашем прошлом видео мы показали вам кадры, на которых нашего любимого артиста приветствуют его фанаты в аэропорту Барселоны. Если вы еще не видели это видео, то обязательно посмотрите его. А сегодня мы вам расскажем и покажем, как прошла фан-встреча артиста с его местными поклонниками. Димаш провел свою пресс-конференцию и встречу с поклонниками перед своим большим концертом на стадионе в Барселоне, который состоится в ноябре этого года. На этой встрече собрались самые преданные поклонники певца из разных стран мира. Из Испании, Италии, Мексики, Германии, Латинской Америки, Вьетнама, России, Казахстана и других стран. Артиста очень бурно встретили овациями, когда он вошел в зал. Певец спел для своих поклонников знаменитую песню на испанском языке. Димаш поприветствовал всех присутствующих на испанском языке. Он выразил огромную любовь и благодарность людям, которые пришли на данную встречу. Артист рассказал о том, что на концерте в Барселоне он планирует спеть песню на испанском языке. Само мероприятие и встреча с фанатами проходило в отеле «Хиат Генси Барселона Тауэр», и на ней собралось около 400 поклонников певца из разных стран. На встрече была душевная атмосфера теплоты. Димаш попытался уделить свое внимание каждому, кто был в зале. Он отвечал на вопросы фанатов, пел с ними песни, слушал, как поют они и поздравлял кого-то с днем рождения. По просьбе зрителей Димаш спел песню без муча Акапелла, а также спел казахскую народную песню Дударай с поклонником из Вьетнама. Потом его младший брат Мансур сел за рояль и сыграл мелодию песни Махабат Бермаган, а Димаш спел ее вместе со зрителями в зале. Журналистка из Испании обратилась к певцу на казахском языке и сообщила ему о том, что многие испанские слушатели Димаша учат казахский язык благодаря песнями артиста. Также недавно на своем фан-концерте в Алматы Димаш рассказал о том, что он станет продюсером музыкального шоу в Китае. И вот в Барселоне на встрече его спросили об этом. Вот что рассказал Димаш, это будет масштабное соревнование. Как я представляю его сейчас и как я надеюсь это будет, это будет проект планетарного масштаба. Конечно, одному Богу известно, как далеко мы сможем зайти в этом. В настоящее время мы находимся на финальной стадии переговоров с Хунан ТВ. Идея пришла от наших китайских друзей, и меня пригласили возглавить проект. В итоге мы договорились, что сериал будет сниматься в Казахстане как символ дружбы не только между Китаем и Казахстаном, но и между всеми народами. Вот так вот, друзья. Проект будет сниматься в Казахстане. Прекрасная новость, я считаю. perderte, perderte perder, perder después. Bésame, bésame mucho, oh, que te conviene a perderte, perderte después. Perderte después. Димаш рассказал о том, что они очень тщательно готовятся к запуску музыкального проекта. Они очень тщательно выбирают музыкантов и жюри. Артист признался, что он хочет видеть в качестве жюри действительно значимых артистов, легендарных мастеров и известных художников. Как мы знаем, для певца из Казахстана данный проект станет дебютом в продюсировании музыкальных шоу, поэтому, конечно же, артист мечтает сделать что-то великое. Димаш рассказал, что данный проект будет отличаться от всех тех, что выходили ранее. Певец признался, что чувствует огромную ответственность и волнение от возможности воплотить эту амбициозную идею в жизнь и открыть для себя новых, талантливых художников. Также певец рассказал своим поклонникам, что вскоре он посетит Китай для участия в кинофестивале и других проектах. Yeah. Hola, Hola. Mi nombre es Iris y soy. verlo? Okay, we can see, it. we can see. It. It's okay, it's okay. We can see it, we can see it. Также на фан-встрече в Барселоне артиста спросили о его сольном концерте в Америке, который состоится в октябре на легендарной площадке Мэдисон Сквергарден. Димаш ответил, что ему не так важен сам факт выступления конкретно на этой площадке. Важнее то, что он будет выступать для своих поклонников и людей, которые уважают его творчество. Благодаря Богу и дорогим он ничего не боится. Также певца спросили о том, как он чувствует себя, когда выступает в роли актера в своих клипах. Димаш сказал, что это сложно и интересно, и что он уделяет внимание каждой маленькой детали. Певец сказал о том, что он участвует во всех процессах создания каждого клипа. Он следит за тем, какие цветы используются в клипе, также он участвует в создании аранжировок и сведении песен. Также певец признался, что ему постоянно поступают предложения сняться в кино. Но в данный момент времени он не настроен на подобное и сконцентрирован на музыке. everything is good i'm very happy too may god bless you may god give you very happy and a long life you're also you're already very lucky woman because you give very good education for your children she very care about you very loves you so thank you very much thank you Также испанская публика спросила певца о его работе с легендарными Хосе Карерасом и маэстро Пласида Доминго. Певец ответил, что это было невероятно, и он очень нервничал, когда стоял рядом с ними. Это был потрясающий опыт, заявил певец. Также в какой-то момент микрофон взял отец Димаша Канат Айтбаем и рассказал зрителям о том, что несмотря на разные слухи Димаш сам создает и подбирает себе репертуар. Ему никто и нечего не диктует и не указывает. Также он сам режиссирует свои шоу и музыкальные клипы. Все его творческие работы исходят из его собственных идей и его сердца. Он дотошен, при необходимости переделывает вещи десятки раз. Вот почему он шутит, что люди не хотят работать с ним снова, но они всегда возвращаются, потому что любят этого артиста. Прекрасные слова отца о сыне. Вообще я бы выразила отдельный респект отцу Димаша за то, что он находится рядом с сыном и помогает ему во всем. Mariam <Sessizlik> şarkı <Sessizlik> <Sessizlik> Также приятно наблюдать за тем, как артиста любят в Испании. Как люди обращаются к нему и хотят пообщаться с ним, потрогать его и просто увидеть вживую его добрые глаза и улыбку. Он поднял на сцену маленькую девочку и взял ее на руки. Также он пообщался с женщиной в зале, которая с трудом передвигалась. Все эти моменты заставляют меня снова и снова убеждаться в том, что я выбрала правильного артиста. Это самый добрый и отзывчивый артист из всех, что я знаю. И поэтому люди любят его. Кто-то задал ему вопрос о его длинных концертах и как ему удается не терять голос на протяжении долгого времени. Певец объяснил это тем, что он использует сильную технику и поэтому не чувствует большой нагрузки на голосовые связки. Так ему удается 4 часа выступать на сцене, петь в разных жанрах, языках и вокальных диапазонах. Он чувствует себя комфортно во время и после выступлений. И парой даже ему хочется сразу дать второй концерт. Спасибо. А теперь я жду ваше мнение о том, что вы сегодня увидели и услышали. Напишите свои эмоции. Я хочу передать привет всем жителям Испании и гостям этой прекрасной страны и выразить им огромное спасибо за то, что они так тепло встретили нашего любимого артиста. Я жду ваши эмоции в комментариях. Поделитесь этим роликом с друзьями и поставьте ему лайк. Самое главное, чтобы больше никогда не пропускать наши свежие видео о Димаше, не забудьте подписаться на наш канал Топ-обзор. Вы также можете поддержать нас, став спонсором канала. Спасибо, что вы с нами и храни вас бог.